С вами снова я, Наташа. Сегодня я сниму видео про мои украшения и косметику. Давайте начнем. смотрите. Вот такой ящик. Вот видите? И короткий, очень красивый ящик. Очень короткий. Вот. На нем три полочки. Смотрите, вот тут, вот тут два отделения. Тут колечки и украшения. Вот такие некрасивые украшения. И колечки очень красивые. вот даже есть набор с колечками и украшениями. Вот видите, колечко, бабочка, вот эту. Ожерелье бабочка и браслетик бабочка. Тут у меня внизу браслетики и брошки. Вот такие всякие брошки. И тут у меня висят мои любимые сережки. Это у меня от прабабушки достали сережки. Они очень старые. Это я сама сделала из украшений, которые не один мальчик дал. Вот. вот. Еще у меня тут мои ну, резинки моих красивые, которые все они ну, вот смотрите, вот такой красивый ящик. Вот. Он закрывается, сейчас не Вот, смотрите, еще есть вот такая коробочка. У меня тут лежат мои приспособности, чтобы красить. Вот, видите, я тут красила уже. Вот, -таки. вот, вот, Апельсин прям такой мягкий, красивый апельсин, прям так вкусно пахнет. Я им, я, я им только один раз пользовалась. Он ну, тупо так сразу снова. Я его больше ни разу не пользуюсь, но до сих пор сохранил свой вкус. Вот, подойдите вот, вот сюда, смотрите. Тут у меня лежат. Груз... Он, конечно, не игрушечный, но он все равно дует и достаточно сильно. Мне его подарили с набором с вот этим туалетным столиком. Вот. Вот еще такая вот расчесочка. И вот такая нормальная расческа. Она маленькая, но очень хорошая. И хорошо расчесывает. Подойдите сюда, у меня лежит, лежит вот такая ручка. На всякий случай бантик, который мне один мальчик подарил. И вот такая вот пудра. Вот смотрите, мы ее сами сделали. Такую вот тень белую взяли. И вот такую нам мне мама дала пудры беленькую, такой кругочек вот и она пудрится очень вот хорошая пудра для того чтобы все свистка вот. тут еще лежит вот вот такая вот губная помада белая а, такая оранжевая и две два теха розовых вот мой ободок тут лежит синенький такой красивенький вот. А еще у меня лежит тут тени, из которых мы тут взяли. Вот тут взяли цвет. Тут все мои тени, все этих моих любимых цветов. Какая-то стерка. А еще. И еще одна. Это не губная помада, это просто специальные белые ну, такая вот белая смесь, которая просто позволяет губам не сохнуть. Еще не несколько часов. Вот, такие. Вот, эту косметичку, вот эту косметичку вот такой большой ящик. Мне подарила моя подруга Юля. На день рождения, который мне 9 лет исполнилось. Эту, эту, косметичку я подарил папе, когда я мечтала косметичка, и мне папа подарил. Это мы у нас с мамой покупали в магазине. Вот у меня еще такое есть. Красивенькая сумочка для украшения мне подарил мой дядя. У лежит запасная расческа. Девка, вот такой, который уже к ней Еще тут. Но пока что больше ничего нет. я потому ничего пока что не ложу. вот. Это я ложу сюда сюда. Но очень хорошо сюда вмещается, чтобы не, забыть. Его. Вообще, когда я куда-нибудь еду, я положу всю мою косметику вот сюда. И сразу вот я складываю. Сюда вот и сюда. Mm -hmm. Вот так. есть косметику складываю сюда. Ну ладно, всего, сегодня я проводила косметику и украшения. С вами была Наташа. Подписывайтесь на мой канал, ставьте лайки. С вами была Пока.